Сезон простуд не отступает, и сегодня я бы хотела поделиться с вами вкусным лекарством, а точнее народным средством, которое хорошо себя зарекомендовало для сухого кашля. Но мы не забываем, что это симптоматичное лечение, то есть оно не лечит как таковое, а просто снимает симптом. В данный момент вот именно сухой кашель, который у нас остается достаточно долго после простуды, и мы хотим снять вот это першение в горле. Для этого нам потребуется сахар, сок лимона, мед и отвар из лекарственных трав. Можно использовать ромашку, чабрец, мяту, мелиссу, как отдельно, так и в комплексе. Я предлагаю использовать вот такие фильтр-пакеты, которые продаются с грудным сбором, готовые уже в аптеках. Мы высыпаем сахар. Добавляем отвар лекарственных трав, мед, и сок половинки лимона. И все это начинаем нагревать. Сахар должен увлажниться нашим отваром, не более. Доводим вот эту сахарную массу мы с вами до кипения. Вот, мы довели до кипения и уменьшаем огонь. Продолжаем варить. Наша масса должна увариться, чтобы потом из нее получились карамельки. Мы увариваем где-то минут 5-7. Постоянно помешивая. Но вот если у вас есть кухонный термометр, то температура где-то должна дойти до 150 градусов. Мы делаем вот такую капельку, и она должна застыть. Вот посмотрите, она держит форму. Вот, это говорит о том, что наша карамель готова, и мы ее можем разливать. Разливаем по формочкам. Можно использовать абсолютно любые формочки, даже те, которые вы используете для заморозки льда. То есть температура здесь такая, что с ними ничего не будет. То есть их можно вполне использовать. Если хотите, чтобы ваши леденцы застыли быстрее, наливайте не до полного объема. Все, наши леденцы готовы. Ждем, когда замерзнет. Вот такие вот у нас получились с вами леденцы. Для того, чтобы их сохранить, я рекомендую их переложить в коробочку. Хранить при комнатной температуре можно, но лучше, чтобы они не слиплись, посыпьте их крахмалом. Будьте здоровы!